Если не нанимать дизайнера на авторский надзор, который вам сделал проект, вы получите результат ожидания реальность. Алиэкспресс, эффект Алиэкспресс. А дизайнер и авторский надзор нужен зачем? Чтобы вот так вот стоять, хтыщ делать. И нет, тут вот так вот. Мы плитку под 45 запиливаем, никакого уголка плиточного не будет. А иногда, конечно, бывали такие клиенты в опыте моих коллег, которые без авторского надзора, но они прям вот фактически повторяли картинки, не знаю как, тратили на это кучу времени. Есть один момент, конечно, чтобы так сделать, у вас не должно быть работы постоянной.